Что, друзья, днем была шикарная погода, а сейчас метель. Выбор ехать на машине или на моноколесе очевиден. Конечно же, на моноколесе. Дома закончились продукты, пришлось заехать в магазин, так что с пакетиком домой.
конечно, друзья, так спокойно по заснеженному асфальту можно ездить только там, где вы знаете все трещинки и ямки, потому что под снегом можно их не заметить. Сегодня днем была чудесная погода, удалось хорошо покататься, а сейчас метель, и это прекрасно.
GoPro показывает на морозе. Очень хорошо. Час целый можно снимать. Очень хорошо. Дай бог, чтобы таких камер было побольше. Качество, правда, в темноте не очень, но надеюсь, они что-нибудь предпримут. На пандусе. Убрали, не убрали, посыпали, не посыпали, заеду, не заеду ли. Конечно, не убрали, конечно, не посыпали, конечно, заеду. Опа. Главное, без резких движений в повороте. Ну что, круг почета. Опа! Главное, без резких движений в повороте. Вот такая метель у нас началась в начале весны.
никогда разворачивайтесь на пандусе, потому что там скользко в самом деле, там снег. Очень медленно это делать. Ну и при съезде тоже помним. Радиус побольше, движений поменьше. Конечно, не ездите по тротуарам. Я очень доволен, что в этом метель выехал на колесе. Это непередаваемо. Единственное, конечно, в глаза снег закидывает. Кажется, что какой-то масочка, но так кайфово. Перед дорогой всегда останавливайтесь, сходите с колеса, проявите уважение к людям, которые вас пропустят, пусть даже они обязаны это сделать. Пока не будем. В метель на такой дороге лучше, наверное, воздержаться.
Вышагиваем на снег, на подошве на моей очень так легко снега зацепить. Ну ничего, поелозил и сошло. Где среди пампасов бегает бизон, а над баобабом закаты словно кровь. Продайте последнюю рубашку, купите билет на пароход. Ну что там, обнимая небо, веткими руками, легких набирает высоты. Но что где мы сердце дружим. Так, друзья, не делайте, конечно. По проезжей части ездить только если вынуждены, что просто не упасть, а так это очень опасно. Работают, молодцы. Несмотря на то, что сегодня суббота, молодцы, снег выпал, чистят.
Реагентовое озеро. Да, конечно, я очень доволен, что сегодня поехал на колесе. Я уже 3 раза туда-обратно съездил сегодня. Соскучился. Ну, надо колесо перебрать, конечно. Что-то там брякать начало, как будто там винтик какой-то открутился. Потому что он на плату не попал. Звонят, волнуются. Неудобно отвечать так, когда